Всем привет, добро пожаловать на мой канал. И сейчас я уже погрела лизуна в микроволновке с мылом и водой. Вот что вышло. Позюка какая-то. Горячая позюка. Эти врага, что ли? Сейчас открываю. Боюсь. Ничего. Не надо. Ай, блин, горячая. Дайте водой полив. Остудили ее в пыл. Или воду лишили. Ой, она горячая там. Ну, я поплескала. Там лизун такой космический. И мыло. Алоэ вера. Да открывайся ты. Не открывается, слушайте. Открылась. Пузырики. Ну, вылезайте. Сейчас я его водой промою. Я надеюсь, что потом нужно будет фильм. Это мыло лизун стал. Из лизуна стал мыло лизун. Ну что ж, давайте проверим. Оно мягкое. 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 Мягкое, легкое, пушистое. Мягкое. Мягкое. Мягкое, пушистое. Хотя оно не пушистое, ну и что? Ничего. Фактически пахнет вкусно. Алоэ вера пахнет. Ну, такой вот он. Обычный такой вот. Какой был, такой и остался. Ну что ж, я могу смело вам говорить, что таких лизунов можно в микроволновку с мылом и холодной водой. Что ж, а пока что всем пока. Подписывайтесь на мой канал и всем пока!